за собой позови. В те тревожные, далекие дни ты героев ушедших сейчас оживи, а живущим ныне юность верни. Память, ты же можешь, ты же должна стрелки хоть на мгновение вернуть. Мы хотим не просто вспоминать имена, мы хотим им в глаза заглянуть. 22 июня. Памятная дата. День начала Великой Отечественной войны. В этот день россияне скорбят по всем соотечественникам, которые ценой жизни защитили свое Отечество. Этот день напоминает нам о всех погибших, замученных фашистской неволе, умерших в тылу от голода и лишений. Указом президента Российской Федерации от 8 июня 1996 года 22 июня объявлено Днем памяти и скорби, Днем гордости и скорби о тех, кто, не пожалев жизни, не вернулся с кровавых полей сражений за свободу и независимость Родины. Торжественный митинг, посвященный Дню памяти и скорби о погибших в Великой Отечественной войне 1941-1945 годов, объявляется открытым. «22 июня 1941 года, перед рассветом, когда в глубокий сон погрузились города и села нашей Родины, с аэродромов поднялись в воздух груженные бомбами немецкие самолеты. Громом по всей западной границе прокатились орудийные выстрелы. Воздух наполнился рокотом моторов, танков и грузовиков. Немецко-фашистские полчища вероломно, без объявления войны, напали на нашу страну. Фашистские самолеты бомбили города, аэродромы и железнодорожные станции. Бомбы сыпались на детские сады, больницы, на жилые дома. Радио известило весь народ о начавшейся войне. Люди поднялись на защиту отчизны. В те грозные дни начала Великой Отечественной войны, словно клятва Родине, звучала священная война. Война – это разрушенные и сожженные города и поселки. Это тысячи взорванных заводов и фабрик, тысячи взорванных километров железнодорожных путей. Война – это бесстрашие защитников Бреста. Это 900 дней блокадного Ленинграда. Это клятва панфиловцев ни шагу назад. За нами Москва.
Война – это добытая огнем и кровью победа под Сталинградом. Это подвиг героев Курской дуги. Это штурм Берлина. Это память сердца всего народа. Война – это 20 часов у станка в день. Это кровавые мозоли на ладонях. Мы всегда будем помнить о том, какой ценой была завоевана Великая Победа в 45-м. Наша святая обязанность – хранить память об этом подвиге, уважение к стойкости, мужеству, беззаветной любви к своему Отечеству. Всех, кто отдал свои жизни, кто защищал каждую пядь земли, мы помним и чтим. Слово главе местного самоуправления городского округа Воротынский Алексею Александровичу Солдатову. Сегодня мы собрались здесь, чтобы в 81-й раз вспомнить то страшное утро, ту страшную ночь с 21 на 22 июня 1941 года. Тот момент, когда жизнь для того поколения разделилась на до и после. На момент начала войны, которую впоследствии назовут Великой Отечественной. На те страшных 1418 дней и ночей, на то отступление до Москвы, Московская битва, битва за Москву, Курская битва, Сталинградская битва. Те моменты, которые решили исход той войны. Вспомнить всех тех людей, благодаря которым мы сегодня стоим с вами здесь. Благодаря их мужеству, самоотверженности, порой отданных жизней, потерянного здоровья на фронте и в тылу, они позволили нам с вами быть на сегодняшний день свободным российским государством. Наши земляки внесли невесомый вклад в то, чтобы та победа случилась. Более 14 тысяч человек ушло на фронт, более 5,5 тысяч не вернулось. На сегодняшний день мы еще с вами можем видеть, можем общаться с 3 из участников Великой Отечественной войны, которые проживают на нашей территории. У нас есть 5 земляков-героев Советского Союза, 2 полных кавалера Ордена Солдатской Славы. Это достойно для такого маленького, небольшого района вырастить таких отважных, таких замечательных сынов и дочерей. Конечно же, мы помним и труд в тылу, когда ушедших отцов и старших братьев заменили дети, которые как смогли пахали, обрабатывали землю, собирали деньги на танковую колонну «Воротынская колхозница». Всех их мы вспомним сегодня обязательно. Низкий им поклон за все, что они сделали. Но сегодня то, о чем мы говорили много лет, о том, что мы никого не забыли, никто не забыт, и что нацизм никогда не вернется, вновь стоит у нас с вами на пороге. И вновь та же самая страшная дилемма, когда весь мир против России. Неонацизм на наших границах, медленно, но верно, не в открытой войне, но нас пытались уничтожить как нацию. На сегодня этому пришел предел. И на сегодня вновь русский солдат борется с нацизмом. Борется для того, чтобы он не пришел снова на нашу территорию, в Российскую Федерацию. Мы с вами, стоящие здесь, старшее поколение, которое могло общаться еще с теми, кто был на войне, кто трудился в тылу, должны в очередной раз подумать о том, правильно ли мы все сделали для того, чтобы передать нашему младшему поколению, которое сегодня растет, ту память о тех днях, о тех годах, которые пережили наши предки, которые принесли нам эту победу и позволили нам жить. Потому что вопрос стоит, как я уже сказал, вновь: быть или не быть России как нации, быть или не быть ей русскому народу как народу. Низкий-низкий поклон всем, кто участвовал в той страшной войне.
кто помогал в тылу тому, чтобы эта победа случилась, и вечная им память. Слово председателю Совета депутатов городского округа Воротынский Анатолию Леонидовичу Цареву. Добрый день, дорогие земляки. Это очень трудно. Вот очень тяжелый был день, когда 22 июня утром фашизм напал на нашу страну. Вот. Это очень был переживательно. Никто не готовился к этому. И трудно было. Много было погибших. В первую очередь, первую ступень защищали пограничники нашу Россию. И, как говорится, память, большая им памяти. Мы гордимся тем поколением, которое защищало нашу Родину. И всем большой поклон, кто погиб в первых рядах и потом защищал. И в данный момент, сегодня тоже вот такое же положение. Борьба идет с фашизмом, как говорится, с нацистами. Но мы, как говорится, победим. Спасибо всем. Каждый год 22 июня люди зажигают миллионы свечей и несут их к мемориалам памяти. Свеча. Свеча – это молитва. Свеча – это память. На века должны отзываться в пульсе нашего народа слова: «Никто не забыт, ничто не забыто». Горевала матушка, горевала. Тишине
с глазами васильков, с волосами словно золото полей. Подарили мы земле своих сынков навсегда, отдав, оставив ей. А ты вернись, войны солдат, не смею хотеть ты до срока, я буду вечно тебя ждать. Пусть в доме моем одиноко, и в этой мертвой тишине я Бога молить не устану, чтоб не погиб ты на войне. А ты вернись, войны солдат, пусть поле тебя не коснется, я буду вечно тебя ждать. Когда же мой мальчик вернется, и журавли с небес кричат, а ты вернись, войны солдат. Горевала матушка, горевала. Гори, свеча, гори, не затухай, непроходящей болью будь. Пусть в пламени твоем встают, чей оборвался путь. Гори, свеча, не затухай, не дай нахлынуть тьме, не дай живым забыть всех тех, погибших на войне. Склоним головы перед величием подвига нашего народа. Почтим минутой памяти всех погибших в этой страшной войне. В этот день торжественной памяти наш долг повелевает еще раз низко поклониться героям, павшим в боях за Родину. Поклониться и сказать им: мы всегда будем хранить память о тех великих событиях, передавая ее от поколения к поколению. Мы будем вечно гордиться подвигом наших славных предков. Память поколений вечна и тверда, и каждый из нас никогда не забудет этот великий день. Торжественный митинг, посвященный Дню памяти и скорби о погибших в Великой Отечественной войне 1941-1945 годов, объявляется закрытым.
Литию по воинам-землякам, на поле брани убиенным совершит иерей Сергий Морозов. Благословен Бог наш, всегда ныне и присно и во веки веков. Аминь. Со духи праведных скончавшихся, души раб Твоих спаси, упокой, сохраняя их во блажении жизни, я живу Тебе, человеколюбче. Покоище Твоем, Господи, иди же все святые Твои упокоиваются, упокои души раб Твоих, яко един еси человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ты еси Бог сошедший вот и у закованных разрешивый, само души раб Твоих упокой, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Едино чистая и непорочная Дева Бога без семени росшая, моли спастися душам их. Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Тебя, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о упокоении душ преснопамятных вождей и воинов, за веру и отечество на поле брани жизнь свою положивших, от ран и глада скончавшихся, пленений и горьких работах невинно умученных и убиенных, и всех побед ради потрудившихся, и оеже простите всем всякому прегрешению, вольному же и невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Якогда Господь Бог учини души их, где же праведни упокояются. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божией, Царство Небесного, оставление грехов их, у Христа бессмертного Царя и Бога нашего проси. Подай, Господи, Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже, духовый всякий плоти смерть поправый, дьяволу упразднивый, и живот мир Твоим даровавый, сам Господи, упокой душу преснопамятных вождей и воинов, за веру и отечество на поле брани жизнь свою положивших, от ран и глада скончавшихся, пленений и горьких работах невинно мученных убиенных, и всех побед ради потрудившихся, вместе светлее, вместе злачнее, вместе покойнее, от нюдожи отбежи более из печали вздыхания, всякое согрешение содеянное ими, словом или делом, или помышлением, яко владей человек любит Бог, прости, яко не с человека же жив будет, а не согрешит. Ты бы един, кроме греха, правда Твоя, правда веки, слово Твое истина. Яко да есть воскресенье живота покой усопших раб Твоих, Христе Боже наш, и Тебе славу высылаемся безначальным Твоим Отцем, пресвятым и благим, оживотворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Премудрость, Пресвятая Богородица, спаси нас. Честнейший Херувим, и славнейший без сравнения Серафим, без истления Бога Слова росшую, сущую Богородицу Тебя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Живыми и мертвыми, обладая воскресе из мертвых, Христос, истинный Бог наш, молитвами пречисто Своей Матери, святых славных и всехвальных апостол, преподобных и богоносных Отец наших, и всех святых душ от нас приставшихся преснопамятных вождей и воинов, за веру и отечество на поле брани жизнь свою положивших, от ран и глада скончавшихся, пленений и горьких работах невинно умученных и убиенных, и всех побед ради потрудившихся, в селении праведных очень нет греха Авраам упокоит, и с праведными причтет и нас помилует, яко благ и человеколюбие. Аминь. Во блаженном успении вечный покой подашь, Господи, усопшим рабом Твоим, преснопамятным вождем и воинам, за веру и отечество на поле брани жизнь свою положившим, от ран и глада скончавшимся, пленений и горьких работах невинно умученных и убиенных, и всех побед ради потрудившимся,
и сотвори вечную память. Уважаемые воротынчане, отдадим дань уважения и памяти погибшим возложением цветов и венков к мемориалу. Зимы и весны, сменяются поколения, звенят над Россией новые грозы и новые песни. А они, не пришедшие из кровавых полей той великой войны, остаются все теми же, какими ушли в огонь. Они вечно живы, пока жива Россия.